мне, как человеку уже в летах, чрезвычайно радостно, что конкурс традиционно проходит в Полтаве. Конкурс имени человека, с которым мы дружили, которого я знал очень хорошо, который является гордостью нашей полтавской земли. Мы необыкновенно рады, что география этого конкурса очень широка. И мы действительно рады будем, если мы услышим красивые не только произведения, но и почувствуем мастерство всех исполнителей. Мы вас поздравляем всех, мы ждем ваших с нетерпением выступлений и будем стараться, безусловно, оценить по возможности объективно, потому что каждый из членов жюри – это индивидуальность, это субъективизм, но поэтому нас достаточно много, чтобы общая оценка была благоприятная для каждого исполнителя. С праздником, дорогие наши жюри, исполнители и особенно организаторы!